Уже второй раз работаю в Санкт-Петербурге благодаря Валерию Морозову, Андрею Зимину. И несмотря на то, что не просто объяснять людям, чем я занимаюсь, и поддерживать их интерес, ребятам это удается делать высоко профессионально, аншлаги, что всегда приятно для исполнителя, четкая организация, никаких накладок. Это такая редкость в нашей жизни. Приятно работать с высокопрофессиональными, порядочными и умными людьми. Настоятельно рекомендую.